произведению, которое композитор Юрий Богословский, не Никита Владимирович, а Юрий Богословский назвал «Танго соловья». И 75 лет эта музыка была как инструментальная музыка. Играли под нее, там, танцевали, влюблялись. И совсем недавно мой старший наставник, друг, товарищ Николай Тамразов сочинил, написал стихи. И получилась песня симпатичная, красивая, которая называется «Танго соловья». Вышел диск, который называется «Танго соловья». Программу мы называем «Танго соловья». Что-то в ней чистое такое, вот искреннее, чистое есть. Послушайте. «Танго соловья». Пожалуйста. Поет он о любви другой, от страсти безогня. Но ты меня забыл, поешь совсем другой мотив, и голос твой звучит тебе не для меня. Пьешь ласки под другой, давно забыл меня. Остались лишь одни мечты, осталась лишь тоска. Но я люблю тебя, в душе ношу твои слова. А если грустно мне, я танго пою соловья. Я слышу в тишине ночной рыдание соловья.